Thank you Дний майстер-клас для маленьких шанувальників смачненького пройшов у палаці культури хімік в рамках занять вкусняшки рісавашки, які зараз проводить для дітей переселенка з Харкова, професійний шоколадє Ольга Іваненко. Ольга кілька років працює з шоколадом та залюбки ділиться своїми вміннями та навіть професійними секретами. Сьогодні ми з вами зробимо таке ж чудо. Ну, не візерунки, це буде конфета на паличці. начинаем. Для начала я хочу увидеть, что у вас закатаны рукава. Покажите мне все свои рукава закатаны. Я хочу футболку. Давай, давай. Молодцы. Теперь, пожалуйста, открывайте каждую свою шоколадку. Если вам нужны ножницы, я дам ножницы. Аккуратно раскрываем упаковочку и ломаем шоколадку на кусочки. Я буду сьогодні працювати вместе з с вами. Я тоже принесла шоколадку. Музика. Наступний важливий етап розтопити шоколад. Робити це потрібно дуже уважно та дотримуючись чітких інструкцій техніки безпеки. Робота з цим продуктом вимагає знань. Я училась у харківських кондитерах Іліна Бойка і Емілія Приткіна. Спасибо, учителя, вам. Они меня научили и, можно сказать, благословили. Дали мне вот зеленый свет, и я теперь провожу занятия с детками, делаю конфеты, ручные работы. Ну, шоколад – это моя жизнь, это моя любовь. Вот. И, поэтому, и поэтому сейчас, оказавшись здесь, в другом городе, да, в непростое это время, я тоже посчитала возможным организовать детей, собрать их вокруг себя. И шоколад все-таки, он Он сближает, он людей расслабляет, и он отдаёт им немножечко счастья. Маленькі творці смачненького старанно вимішували отриману суміш, щоб у кінці отримати найсмачніші цукерки і звичайно коментували всі свої дії. Вкусно! Вкусно. Пахне, не М'явайте сапо. О, бля, це білий шоколад. Так, да, білий шоколад. І чорний. Да, і какао. А ну, вообще вообще-то шоколад. все шоколады из какао вани. Если какао, ты не знал. Из какао масло. Из какао масло? Кокосовая стружка. я, я это. Я буду это, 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 это. Я тоже. Кто знает, как шоколад делают? Знают из кто? какао бобов. Да, из какао бобов. И <laughs> вот Шоколад, а потом уже делают как-то шоколад плавный. он плавный, а потом делают плитки. У нас шоколад растопился, а теперь я должна его остудить. Есть несколько способов. Сейчас я покажу красивый способ. Больше, чем уверена, что в любом возрасте можно заниматься вот таким мастер-классом любом. потому что оно ну, и вы сейчас попробуйте делать, и вам будет интересно, и им будет интересно. Поэтому да, для взрослых с удовольствием я тоже провожу. Когда шоколад став в потребной температуре, начинается та и творческий процесс – цукерки. тоже теж долучилась до процесу та створила свою «сукерку». Выливаю, да? да. да. Делать круг. как любой, хоть хоть да. ну, как думаете, Долго. у меня получилось? Да. да. А, потом а, да. ну. а берем вот это. А Парфель. Парфель. Конфеты. Вкусная это нож. <связь> а, это она глаз. Ка -ка да. Ну бы... давайте, а, а, может быть, красные глазки а сделаем. Да, да? А, пойдет э -э красный. Да. И нос. И, и, Компьют, и да, нос классный. Давайте. давайте нос, может быть, и зеленый, чтобы посмотреть. немножко отличался, да? Чтобы мы понимали, где у нас нос. Правильно я делаю? Я тебе тоже. Маленький вот этот. Баунти

это как У меня нету щеки, и щеки. А, и щеки. У меня получилось. щек. У меня нету. У меня У меня просто ножки. У просто не У меня просто ножки. У Я просто не У Я просто У Я просто У просто У всіх вийшли цукерки різні, але однаково смачні. Деякі учасники зізнались, найважчим було втриматись від того, аби не з'їсти шматочок. Було трохи страшно, що вона може поламатися. Но так все йшло Ну, Мені дали ці шайки білі молочні і я їх розсипав. Потім мені дали ще посипку і палочку. Я засунув паличку і все. Сложно тебе было с шоколадом работать? Ну, немножко. Но так все нормально. А какая самая большая сложность была? Эм, ну э, как там? Засунуть палочку и сделать так, чтобы ну, она не сломалась. раз сюда не получилось у моего бота яйца у меня просто как круглые штуки. Теперь получилось, сегодня, да? Да. А и хорошо. все, а то за получилось. Тут я ну, Сложно вообще удержаться и не попробовать? Ну, так себе. Но ты все-таки не удержался и пробовал? Ну, я только вызвал. Ну, сложно вообще удержаться и не пробовать в процессе? Очень. Удержался сегодня? Да. Не пробовал? Нет. Хм, пробовал. Проведення майстер-класів для шоколад'є Ольги було мрією, яка наразі можлива в Первомайському, де вона тимчасово мешкає. Сьогодні майстер-клас пройшов як завжди, з ароматом шоколаду, з непредсказуємими ситуаціями, з тим, що всі перепачкались шоколадом і всі ділились, дружили і. даже если у кого-то конфета и сломалась, но все равно, я думаю, что дети были довольны. Вначале, конечно, мне было сложно, но за столько лет работать с шоколадом я уже столько его напробовалась. Я отношусь к нему не как к еде. Это не еда для меня, это... Это мой соратник, это материал для творчества, это материал, который я очень уважаю. И с ним нельзя шутить, его нужно уважать, его нужно ценить, и он в ответ дает Хорошие результаты и очень непревзойденный вкус. Поэтому приходите, пожалуйста, к нам на мастер-классы. Будем шоколадничать.